Вот, смотри, ну, доложили. Дальше пойдет арка. Вот в этом уже, вот эти два кирпичика, это уже они будут подрезаны под арку. То есть шестой ряд, в нем уже будет стоять арка. И вот эти два крыла будут соединяться аркой. Вот. Ну, то есть доходим вот до пятого ряда в данном случае, да. Шестой вот такой кладем, как ты видишь. Ну, дальше там соединяем сзади бутовым кирпичом все. Вот. И начинаем выкладывать из шамотного кирпича камеру топочную. 4 ряда идут без наклона. То есть задняя стенка идет ровно. Потом начнется наклон. То есть заднее зеркало. Вот. Но это уже завтра. Вот. А пока, ну, как, вы раскладываешь кирпичики вплотную вот к этому краю, да, кирпич. Туда, туда, два туда, два туда. Ну, как-то раскладываешь. Если больше камин, значит больше раскладываешь. Приклеиваешь их. Потом сверху следующий, чтобы перевязка была. Если там на углах где-то мешают что-то, значит вырезаешь в углах какие-то, ну, допустим, вот так кирпич идет, и этот сюда. Вырезаешь какие-то уголочки там, подкладываешь. Ну, короче, делаешь так, чтобы была перевязка, чтобы было красиво. И в конечном итоге получается вот так. Все, завтра уже пойдет наклон той задней стенки. Боковушки будут ровно так же идти вверх пока, а сзади наклон. И как только выйдем до зуба, да, зуб где-то будет, ну вот здесь, на этом уровне примерно, зуб заканчиваться и боковушки, да, соединим арку и потом уже обложим арку вокруг и будем заливать переднее зеркало из шамотного бетона. Ну все, до завтра.